Всем привет, дорогие друзья, с Заброс Пакистана. И еще один подъем огромного костра, он стал еще больше. Итальян его еще раздувает. Это очень круто. Классно, реально. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем пока. Внезапное слово Михи. Тут трава горит рядом, тут очень высокая температура, все А плавится. сейчас ноябрь, на секундочку. Ноябрь, ну, 31 Вообще-то 31 октября сейчас. Ну, когда Чё ты ноябрь врешь? будет, а Чё ноябрь. ты врешь? Всем А пока. может и